осторожно. Зачем такой длинный мост? Боже, как на каруселях. Земля из-под ног уходит. Вот как не материться? Как? А что, вот водопад-то на той стороне. Водопад на той стороне? Серьезно? Ну, вон стоят машины. Наверное, водопад. Так, ты давай мне не это. Я читала, что надо мост перейти и пройти Ну, вот куда-то. если бы мы здесь подъехали. Ёб твою мать, а у меня голова теперь болит. Стой, Ричи, стой, не, а то упадет. Что, реально на той стороне?